все, кто сейчас видит. В первую очередь моя любимая мамочка. Мамочка, с днем рождения. Сегодня 29 августа. В честь этого мы купили вино после работы. Так как мы живем на 11 этаже, сегодня бесподобный закат в честь тебя. А также мы хотим тебя тебе посвятить оду, которую мы сами сочинили с Вовочкой. Ты красивая, стильная, модная, как жемчужина чистой воды. Ты любимица, общенародная, в рамках нашей, конечно, страны. Кулинарный рецепт твой жизненный, ценят дочки, соседки и сын. Даже дети чужие капризные от твоих умиляются рук. Безнадежная, вроде растения, у тебя возрождает. Но твое главное предназначение – быть любимой мамой и женой. Ведь по части семейной идиллии ты высокого уровня успех. Ароматные белые лилии, пусть без устали дает отец. Пусть удача с тобой не ссорит, ты счастливый ждет. Голоса ты грустишь, сразу нам как-то горится. Улыбнешься и пляс в небесах. Сил желаю тебе, вдохновения, чтоб туристы объедет весь мир. Просыпалось весеннее сомнение, что счастливее тебя в мире нет. Пусть проблем не едино громулечка, глаз зеленых твоих пелена. С днем рождения, родная мамулечка, только лучшая дверь впереди. Мамочка, дорогая моя, я тебя очень сильно люблю. Хочу самого главного пожелать. Все остальное, в принципе, у тебя есть, я считаю. Это здоровье. Долгих лет жизни. Рад нас. Потому что я очень хочу, чтобы ты воспитывала наших деточек. Потому что ты будешь самой лучшей жизни мамой. Ой, бабушкой. Потому что так как ты, никто не воспитает наших детей. Мамочка, я тебя очень сильно люблю. А еще люблю папочку и Сашеньку. Всем привет. Вообще, самый... Семья наша самая обалденная, самая красивая в мире. Еще помешает страсть мне волосы. Они тоже красивые. Но они в другой день. Тем-тем-тем-тем-тем. А теперь скажет тебе пару слов. Вовочка, твой любимый зятек. Вот и Вовочка. День рождения, Наталья Ивановна. Я очень счастлив, что у меня такая теща. Первый сказал бокал. Я очень счастлив, что у меня такая теща. Я даже не знал, что у меня будет такое счастье. Двойное счастье. Отличная жена. Супервая. Не нравится это слово. Я бы вас хотел попросить. Мы вас очень сильно с вами любим. Я много не люблю. Предлагаю дружить дальше. Днем рождения, днем рождения! Happy birthday to you! Happy birthday to you!